Ну, менше з тим у нас зараз вже є на телефонному зв'язку Григорій Пирлик, це харківський журналіст. Я нагадаю, інформаційного агентства Медіапорт. І він нам можливо розповість, що відбулося у Харкові і яка зараз ситуація навколо Харківського військомату. Григорію, доброго ранку. Розкажи, будь ласка, що сталося вночі у Харкові? Чи дійсно там лунали вибухи біля військомату Харківського? Доброе утро, да, действительно были сегодня взрывы. Там сегодня в 2.35 ночи был выстрел из огнемета. Повреждены в здании несколько окон и входная дверь. Никто не пострадал, здание оставался дежурный. Он остался целый и невредимый. В этом смысле все в порядке. Кроме того, кроме взрыва и выстрела из огнемета, была еще автоматная очередь, выпущенная по зданию. Никто не задержан, и вы, наверное, в курсе, что это уже за выходные второе нападение. В ночь на воскресенье был обстрел бронетанкового завода, тоже из огнемета. Тогда прокуратура по остаткам снаряда опознала, что устройство огнемет было российского производства. Собственно, пока известно все по этому поводу, все, что известно. Известно, что расследование будет проводить служба безопасности Украины. Якісь uh, коментарі ми очікуємо получить від обласного управління, но це буде позже. Я зрозумів, ти дуже чітко все розповів, я навіть не знаю, про що тебе питати. Єдине, що я все-таки уточню, чи я правильно почув, тому що зв'язок не дуже хороший, що там крім того, що були вибухи і був, був обстріл з автоматів, ще й був вогнемет «Шміль», правильно? Uh, Ось, це був вистріл із вогнемета. А, тобто вибуху не було, був вистріл, обстріляли з вогнемета. Да, неизвестные выстрелили из огнемета. При э -э. секретаре наших военных представителей регионального медиацентра Минобороны сообщил, что пожаров в здании не было. Вот, собственно, весь ущерб, что выбито несколько стекол и повреждена входная дверь. То есть, понятно, что выстрел был произведен в ночное время, людей там было мало, поэтому и ущерб минимальный. К счастью, без пострадавших и без жертв. А, Ну, я тебе тоді дякую.